Что мы мы видим ситуации? Тут очень интересная, красивая ситуация. Два человека не могут обходиться друг без друга, но при этом не удовлетворяют потребности и ожидания один другого. Вряд ли это приносит полное удовлетворение. Хотя, безусловно, что-то они оба отыгрывают. Так это какая-то деятельность, в которой нет результата. Что-то делает, делает эта девушка. Такую бурную активность в клубах проявляет, внимание к себе вызывает. Будоражит гнев в нашем герое. И похоже ничего. Похоже дальше ничего. И Антон, он приходит с ней, он любит ее, он обожает ее, он весь на ней сосредоточен, он появляется в ситуации, где есть еще кто-то, и он падает в какую-то пустоту. По всей видимости ощущения не самые комфортные и радостные. Они выходят из этого. Ну, неважно, клуб это или какое-то место, где есть другая компания, Выходят из этой ситуации. Они меняются немножко в ролях, немножко в ощущениях. И я думаю, пребываю в каком-то состоянии полупечали и надежды. Надежда и ожидания, что что-то сбудется, что-то друг от друга ждут. И оба это не получают. Скорее всего, оба не очень удовлетворены, не очень счастливы. Ведь зачем-то и она провоцирует его на гнев, и зачем-то и он гневается и не может получить то, что хочет. А чему мы вообще встречаем таких партнеров, которые не отвечают вообще нашим ожиданиям? Как это происходит в жизни? Часто происходит, как это в нашей жизни распространено. И это касается не только партнеров. Мы выбираем работу, мы выбираем какие-то отношения приятельские, мы выбираем да все что угодно. Врача, коллег, и потом разочаровываемся мы. Может, вот в этом последнем слове есть ключ, ответ. Разочаровываемся. Прежде чем разочароваться, мы очаровываемся. А что очарование? Мы вдохновляемся тем, чего нет. Вот человек передо мной, а вот между человеком и мной некий образ, который я сам создал. Вот что я вкладываю в свои ожидания? В этот образ или в того человека? Вот это важно разобраться. Откуда это берется, вот что интересно. Тут какой-то жизненный сценарий может работать. Все мы родом из детства, и мы к чему-то приучены. Привыкли к таким ожиданиям, привыкли к таким отношениям, привыкли к таким взаимодействиям. И мы уже что-то вот сразу погружаем, что-то ожидаем, что-то делаем, что-то производим. А потом каждый оказывается не в своей тарелке. Мы расстраиваемся. Вот человек, он похож на мою мечту. Вот он, вот он где-то рядом, но не там. И этот сценарий может разворачиваться из раза в раз. Это не как тенденция, это как образ жизни. Погружать себя туда, куда я, в общем-то, и не рад потом оказаться. На что я ориентируюсь? На что ориентируется человек? На какой-то образ, фантазм или на То есть часто мы сначала у своей уяви будем какой образ, и потом просто не появляется действительности, так? Совершенно верно, Ира, совершенно верно. Мы строим образ, которого, возможно, и нет. И, наверное, вот мы и кто-то за нас. Ну, ребенок это не чистый лист бумаги, это, конечно, не так. Но, тем не менее, мы продукт деятельности, извините за грубость такую, своих родителей, общества, в котором живем. Наши ожидания буквально вложены у нас в детство. А сталкиваемся с тем, что есть. Сталкиваемся с реальностью. И мы в ней живем. И уже в взрослом состоянии мы за это ответственны. Уже никто же не может на нас повлиять, вложить что-то другое, изменить. Перемотивировать нас, извините, за грубость, перепрограммировать, но это не так. Мы сами видим, что происходит, мы сами можем сравнить реальность с тем, что я жду. И настроить себя на нее, на эту реальность. Не ждать от Бога подарков, не ждать от того, что люди будут подстраиваться под нас, находить какие-то соответствия находи взаимно. То можно сказать, если мы в жизни відчуваємо, что прагнемо одного, а на самом деле происходит совсем иначе, то нужно как-то изменить этот сценарий, так? Конечно. Тут акцент на том, чтобы насколько нам это нужно, насколько нам это нужно. Здесь пойдет речь о компромиссах и о том, ну, готов ли я вот удерживать эту ситуацию, есть ли у меня такие душевные ресурсы, реальные, надо ли мне это. Или, возможно, я не вижу в этом человеке ничего и стоит менять и себя, и ситуацию. И то и то достойно внимания. И в том и в том отражение меня. И там и там моя жизнь. Здесь выбор за каждым человеком: менять себя, менять ситуацию или пребывать в том состоянии, которое есть, потихоньку сжигая ресурсы свои. как то еще, повернувшись к истории Антона, мы можем Предбачьте, что его эти методы, выкликать ревность или э, как-то на свою девчонку, что они будут продуктивными, что это вообще не та людина, с которой ему будет комфортно. Другими словами, повлиять на девушку с какой-то своей целью. Можно повлиять на любого человека с какой-то своей целью, но насколько будет устойчиво это влияние. Если он не готов быть таким, если ему это не нужно, рано или поздно он вернется в свое состояние причем усугубленно. меня использовали в каких-то своих корыстных целях. А я, я не рад там, я недоволен, что это такое, что это со мной. Или другой путь, другой путь. Быть искренним. Мне нужна ты такая, такая, такая. Если я тебе очень нужен, мы можем быть вместе, вот такими вот. Тебе это нужно, сможем ли мы? Вот и вся формула успеха. В общем-то, больше-то другого ничего нету. И она, если видит в нем для себя действительно глубоко ценного человека, важного, нужного, необходимого жизненно необходимого, она начнет менять себя, перестанет прыгать по коленям других парней, перестанет вызывать его ревность, почувствует, вам позволят себе почувствовать, даже я сказал бы так, в нем того, кого она выбрала, ведь она его зачем-то выбрала, он очень не важен. Быть искренней сама собой, открыть глаза, открыть чувства к тому человеку, которого ты уже выбрала. Зачем тут влиять? Это уже есть, это уже сложилось. Позволить этому раскрыться. Но для этого действительно нужно четко обозначить границы. Я не готов потакать, я не готов терпеть, это не в моих силах, я не понимаю, зачем тебе это надо, зачем мне это надо. Что мы тут разыгрываем, какие сцены? какие чувства, какой, это даже ничего, это суррогат чувств, какой суррогат чувств мы себя погружаем. Я ревную, я злюсь, и что с этого будет? Я буду какой-то более страстный, или более верный, или что? Зачем? Поговорить так. Поговорить объясниться. Это риск. Этот разговор – это риск. Она может сказать что-нибудь или повернуться, уйти. Ну, я не знаю, готов ли Антон пребывать в этом состоянии вечно. Насколько оно ему дорого и ценно, что оно ему дает. Мне кажется, что моя дівчина мною манипулирует. Час от часу, она меня просто бісить. Каже, у меня затримка. А я потом тиждень сіпаюся. Вова. Для Вовы мы можем сказать следующее, действительно похоже на то, что она манипулирует, использует в каких-то своих целях. Что она хочет? Привязать его, вызвать ревность, взбудоражить его эмоции, взбодрить. Похитрить с ним или что-то еще. Мы не знаем, этого вопроса недостаточно. Никого не радует, когда мною, когда кем-то мною управляют. И выйти на точку доверия. Она что-то хочет, она это не получает. И Владимиру нужно необходимо просто узнать, в чем она действительно нуждается, что буквально понуждает ее вызывать, эти манипуляции, вот эти ревности, вот эти все вот игры. Если он может ей дать это или гарантировать, или убедить, пусть даст. А если нет, ну... А для початку себя самый чего? Так она правда. Выяснить что? Что стоит за этим? Почему она пытается им управлять? Для чего? Если она не уверена в нем, это один разговор. Если она пытается взбудоражить его фантазии или его страсти, это другой вопрос. Возможно, есть какие-то более мирные пути, доступные. Создать то же самое. І в этом ответ. Такий, який буде приємним для обоє їх. Написала йому смс-ку, що я його хочу. І тиша. Звичайно, що є у чоловіків інстинкт мисливця. Так що ж, сто років чекати. Без підпису. Є різні етапи взаємоотношення. В самому початку здесь, безусловно, ріс, казар, грають важливу роль. У нас какой-то вже. какой-то период, с какой-то строки новой отношений, уже должен быть определенный уровень доверия. И на него можно полагаться. Если его нету конечно, в ответ может быть тишина, и это будет убивать. Если это самый начальный период, мужчина действительно охотник, не охотник, но он ищет, он в азарте, он в поиске, ему важно преодолевать какое-то сопротивление, он в таком состоянии легкой там сексуальной ярости. Если это так, смс может сбить. Сбить с толка, сбить его с ожиданий, вызвать какое-то смятение. Но если это уже какой-то достаточно утвердительный этап взаимоотношений, где есть и доверие, и взаимопонимание, тут уже речь о другом. Это какая-то холодность. Холодность. Девушка говорит о страсти к нему, І парень на це не реагує. Треба розбиратися. Ситуація така грустна. Ми можемо сказати, що інстинкт мисливця, про який запитує наша героїня, він характерний більше для початку стосунків. А вже коли е, люди знайшли одне одного у стосунках, то що як чоловіку, так і жінці потрібно любов, тепло, безпека, щось таке більше. Безусловно, виправить. Ми всі. имеем какие-то корни в животном мире, да и просто все новое вызывает у нас смущение, какие-то легкие страхи, какую-то легкую агрессию, гнев, ярость. И мы должны преодолевать препятствия. Кто-то должен их создавать, кто-то преодолевать. Такая вот небольшая легкая сексуальная игра. Она есть в любых отношениях, в большей степени или в меньшей, особенно это на начальном этапе. Но так или иначе, мы ведь не стремимся поглотить Партнера, это ведь не соперник, не враг, мы не стремимся его пожрать, уничтожить, растворить в себе, мы стремимся наладить с ним отношения, комфорт, уют, быт, взаимную заботу друг о друге, мы люди. Инстинкт отступает, ну куда-то так чуть-чуть, то что на второй план, ну, там и место в постели, где-то еще, но ни в коем случае они в отношениях как таковых, ни в коем случае, и они уже теряют свой смысл и правду. Хочу, щоб моя дружина одразу з роботи летіла до мене в ліжко. А вона в кухню. Не жінка, а куховарка. Розмовляли, а що з того Михайло. Така стара формула. Ситуацію создають двоє. Для двох ситуацію здають двоє. Чому вона біжить на кухню? Ну, може, вона, конечно, привикла. її так виспитала мама, що путь мужчині лежить через Ну, В кінці кінців тепер у вас двоє. Може, у вас діти, може, це непонятно з запросу. Но вы уже создаете ситуацию. Меняйте. Это ваша власть. Объясните раз, другой, сто что вам важнее. Что уже на обед вы готовы перенести, ради чего. Надо говорить, объяснять. А как? Вы уже создали пару, вы создали близкие отношения. Вы же не построили их на пустом месте. Если она вас настолько вдохновляет близким, интимным отношениям, значит, за этим что-то стоит она такая, она такая, которая соответствует вашим ожиданиям. Почему же она меняет сценарий, почему она не соответствует ему? Может, она прячется от чего-то, может, чем-то не удовлетворена. Может, она мечется между вашими ожиданиями, не знает, где вам будет лучше, на кухне или в постели. Вам надо разговаривать с ней, разговаривать, а потом зажигать страсть. А не наоборот, сидеть в ожидании, в обиде и разочаровании того, чего еще нет. Может быть, если я самому прийняти участь а участие в кухонных справах, пожалуй, якусь пиццу купити дорогу додому, <laughs> спробувати или как вариант? Да, конечно, конечно. если обед не столько важен, ну так вот, Бога ради, вся ваша власть, почему нет? Дайте ей свободу, свободу, немножко свободы. И помогите ей распорядиться, їй и ну, буквально для себя. Давайте спробуємо бути не жертвою, а просто щасливою людиною. Звичайно, від цього п'єса не буде цікавішою, але з великою вірогідністю. Життя простішим стане. А ми чекаємо на ваші питання за нашим мейлом. Життя ще простіше. До зустрічі.